придумал все эти шутки? Чья же это выдумка, чья? Кто придумал все эти шутки? Кто же это тайный судья? Я интригу этого бала всем заранее объявлял. Маски сорваны, вам все мало. Но это еще не финал. Ну кто вы, граф? Вы словно злой паук. Заранее раскидывали сеть. Вы разыскали их, и вора, и алмаз, чтобы гостям представить этот фарс. Чужой позор, чужая кровь и смерть. О, как на это весело смотреть! Вам весело, вы словно злой паук, ликуете над жертвою своей. И чтоб весь мир глядел на тело ваших рук, вам близко это чувство палачей. И пусть чернопреступная душа у вас она намного ли светлей. Кто придумал все эти шутки, чья же это выдумка, чья? Кто придумал все эти шутки, кто же это тайный судья? Вы дьявол, скажите, для чего вы завертели это колесо? К чему ведь этот фарс, чудовищная драма? Какое есть у вас на это право? Какое есть у вас на это право? Откройте вы и нам свое лицо. Капитан молодой вернулся к невесте домой. И только они собрались под венец, как взяли его под арест, поскольку приятель старинный его донос настрочил на него. В доносе легко распознал прокурор коварный и злой оговор, но все ж заточил капитана в тюрьму. Так выгодно было ему, так юный жених в тюремный подвал был брошен и всеми забыт. А юный доносчик невесте сказал, что он при побеге убит. О, Господи, какой страшной ложью вся жизнь моя загублена была. Это сказочка, и даром не нужна нам. Но что мне делать с этим капитаном? Как жить с проклятой памятью о нем? И об этих, кто зарыл его живьем? Эдмон Дантес. Это конец. Что значит «э» и «д»? «Э» и «д» значит «Эдмон Дантес». Так я же тогда закопал его живьем. Я же не знаю.
Господа! Господа! Фернан Морсер и господин Вильфор окончили свои земные дни. Теперь пред Богом предстоят они, и неприятный ждет их приговор. Любезный граф захватывает дух от этих потрясающих событий. И потому, естественно, наш круг весь в ожидании следующих открытий. Ну, ублажите наше любопытство! Ну, удалите общий интерес! Как интересно вам, как любопытно, и любопытство ваше ненасытно, чужие беды и пепелища. Вот ваше знание, вот ваша пища, стервятники. Ваши клювы и когти всегда наготове, стервятники! Постоянно вам хочется свежей крови. Пожалуйста, господа и дамы, мадам и месье, у меня на любого готово досье! Перечислить униженных вами и оскорбленных. И сказать, сколько грязи на ваше невидомо. Что? Кто следующий? Мерседес. Я пришла проститься, Эдмон. Ты уезжаешь? Да, в Марсель. И со мной Альбер и Валентина. Это судьба. Сколько лет прошло, и все равно я помню, как сейчас, и день, и час разлуки нашей. И с тех самых пор, из года в год, и каждый день и час я шел к тебе дорогой страшной. Не счесть моих потерь, и вот окончен путь. Мечта моя сбылась, мы здесь, и что теперь осталось нам сказать друг другу в этот раз? Прощай, прощай навек, к прошлому нет возврата. Сколько долгих лет и горьких слез, но память о тебе всегда жива, неистребима.
лжи и клевете не удалось убить ее во мне. Я всегда тебя любила. Прощай, прощай навеки. Уже нельзя, но знай, что я люблю эти глаза. Люблю тебя, люблю тебя, любовь моя. Прощай, прощай навек. И не забудь, и знай, и помни, что во сне и наяву я всегда к тебе иду, я всегда иду к тебе, любовь моя. И во сне я всегда к тебе иду. Я всегда иду к тебе. Коварный бал, костюмы, маски, карнавал. Не видно лиц, глаза сверкают, тебя под маской не узнают. Роскошный бал, коварный бал, азарт, интриги и скандал. Но мы с судьбой играем смело, как он на дожде, он нас таким и тело. На карнавале, на карнавале дни нашей жизни летят, летят, мечта о счастье владеет нами и не страшит нас боль утра. На карнавале свои законы, своя мораль, лети за счастье, не знай печали, раскинув крылья и глядя вдаль. Не знаю печали, раскину крылья и глядя вдаль. Я всегда иду к тебе, любовь моя.
все равно в душе твоей не меркнет память прежних дней. И все, что было так давно, опять волнует и тревожит, как будто не было и нет ни горьких дум, ни долгих лет. И наше сердце все равно опять любить и верить может. И все равно в душе твоей не меркнет память прежних дней. И все, что было так давно, опять волнует и тревожит, как будто не было и нет ни горьких дум, ни долгих лет. И наши сердца все равно опять любить и верить может.